подписчики моего канала. Сегодня я покажу вам, как сделать камин. Вот так вот он работает. Нажимаем на рычаг, он загорается. Нажимаем еще раз, он тушится. Еще раз загорается, еще раз тушится. Понятно. Вот как он устроен. Сейчас попробуем сделать. Делаем вот такую вот, вот так вот делаем. Тут ломаем 3 блока. Тут ставим липкий поршень. Тут ставим адский камень. Потом вот на липкий поршень ставим раздатчик вот так вот. Что? Потом сюда делаем рычаг. Тут уже можно заделать. Вот так вот заделываем вот так. Потом сюда делаем вот так вот. Сюда делаем вот так. Ну вот сюда мы никак не можем так вот поставить. Просто вот сюда делаем и потом вот так. Вот получилось все. Потом копаем вот тут. Да, тут. Сюда ставим красную пыль. И на нее факел. И вот так получается. Потом заряжаем это все. Нам еще понадобится огненные шары. Главное побольше, но я пока столько положу. Вот положили мы огненных шаров. Теперь нажимаем. И видим, что у нас получилось. Загорается огонь. Нажимаем, тухнет. Опять загорается, тухнет. Можно еще задекорировать вот так вот. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока.